потерпели небольшое фиаско. Что-то у него плохо пробовало. Да как вот 2 колеса крутит. Сейчас туда взад. Друзья, всем большой привет! С вами Александр. Ну что, сейчас запускаем. Прогреемся. После капиталки двигатель. Поршневую поменяли. Маленько на холосты пусть помолотит так. Подогрев перебрал тут. Короче, датчик на нем накрылся. Температурный. Вот. Шумеет. Ну-ка, головки что там? О, уже тепленький двигатель. Постоял. Ну, где-то часа 1,5-2. На улице где-то минус 15 было. Заводим сейчас, пусть помолотит. На работу двигаемся. Там лебедевку почистить завтра. Поселок.
школу, территорию. Тротуарчики тут. Чтобы ребятишкам ходить было удобно. Не скользко, ничего. Так, маленько втянем. Чтобы бетон не резало сильно.
привет, друзья! Поедем сейчас почистим, там улицу забил одну. Попросили пробить. Пассажиров с собой взял. Племянника, да батю. Воротиться. Короче, генератор еще сгорел. Обмотка или что там воняет. Выше был этот. Да. Да. Чё? Просил показать, переключается. Я снимаю туда. Да, объясняю только, чтобы понятно. Пониже, на нейтрально выставляем. Потом это первую переводим, повыше натыкаем и поехали. Плавающим, что ли? А? Есть какая-то фигня цепляет. Снимал. Да сейчас включай. Все выйти, я выйти, почему? Куда едет? Куда водил стрёмно. Ну, дом перед ком же, блядь. Что-то у него плохо он Да работает. как вот два колеса крутит, два нет. Сейчас только туда взад и все. Видишь, тоже как УАЗик, блядь, плохо. Да почему как Вадик и там водил, только ему влево надо выкручивать. А вправо точнее ему. А он просто руль прямо, видишь, держит. Ну почему прямо почти не надо сейчас? Вперед он много берет. Барик Сейчас лучше засадит. придет. Ну. Плохо чем блокируется, конечно, да. Не, сейчас Потерпели небольшое фиаско. Получается, это вальцовка, это, как он это, вальцовка или там? Да. Не выдержал, сломалась на вальцовку. такая. Приходится хомутами. Обжимка заводская такая идет. Уделала, все, блин, теперь мыть. Ну, Нормально туда засунуть.
Что-то, проверить, что там такое. А он отворачивается, да, у тебя? Да, откручивается. Как по заводскому. Как по заводскому. Бывает, Конечно. обычно резьба срывается и все там трубки. Там плоскогубцы не доставал? Не. Плоскогубцы. А что, ключ нет такого? Ключ-то на 7 нет. Сейчас, да. Так, взял. Это не лезет. Чё? Не видно было? Еще не знаю. Занят. Давай, держи. Че, есть масло? На минимуме. Между него ведь. Нифига сухо вытащил. Ну так а что там? Швырнуло. Ты, блядь, вроде правда трубка маленькая, вроде бы как бы. На Широко. давление 63. Быж. Смотри, как растеклось здесь только сколько. И Давление хорошее, но фига ветерок какой, да? ветер вообще холоднючий собака. Как будто в натуре минус 40, да? Холоднее, по-моему, даже. Ну, на 40 бывает не так это стоишь, а как бы это Легче пока переносится. горит турбина. Сейчас. Полилась, турбина. А я если чувствую, блин, запах подтянул. Какой-то, блин, паленый. О, горит, что ли? Это вот Тебе? Скажи какой-нибудь комментарий по поводу произошедшего. 701 лучше, тот, кто с того не берет. Вот и все комментарии, да? 701, 701, он и есть 701. Ну, вон движок, я говорю, снимем, наш будет Там поставить. турбины нету, там нечем бежать. Все, Так, что пробовать? попробуй заводить. Главное, чтобы аккумулятор нормально потянулся. Что-то прям это, и генератор сгорел. Сегодня, да, какой-то несчастливый день. Поехали, зарядка пропала, походу, с генератора. Ветер, ветерок.